Итак, всем привет. Это Opel Astra J 2011 года выпуска. И существует такая проблемка. Это как стук задних суппортов, передних. И вот такое вот блямканье. На кочках очень хорошо слышно такой этот стук. И немножко даже раздражает. Тут два способа: либо что-то придумать, либо, соответственно, сделать музыку погромче. Как мы видим, здесь у нас стоит пружиночка, которая придерживает суппорт. Это мы увидели такое на драйве. Много кто стал использовать это. Вот. Можно посмотреть, что блямка у нас пропала. То есть не слышно ничто. Вот. Что я хочу предложить в качестве решения вот этой проблемы. Есть у нас такая штучка. Это утеплитель труб. Диаметр не знаю. Позже тогда выложу это, замерю. Вот. Что я хочу предложить. То есть закрепляем вот это вот колечко на цилиндр при помощи скотча 3М. Вот таким образом. По диаметру он, получается, идеально совпадает. То есть когда мы снимем все это с домкрата машину, поставим на колесо, у нас это все зайдет, и получается будет зазор минимальным. Для чего мы здесь оставили прорезь? Это, ну, скажем так, чтобы все-таки какая-то была вентиляция, чтобы влага там не скапливалась. Вот. Сейчас мы перейдем на ту сторону, там уже все готово, и послушаем. Вот, с этой стороны мы уже все сделали. Посмотреть, что стука такого у нас с вами нет. То есть все сидит. Вот таким вот образом. Для того, чтобы проделать сей процесс, нам понадобится сам утеплитель. Вот он у нас. То есть он не разрезан пока. Вот. Канцелярский нож, скотч 3М, ну и чтобы обезжирить, чтобы это у нас с вами держалось.